Важко уявити собі світ без кольору. Колір це життєва потреба людини. Чи є зв'язок між кольором і свідомістю людини? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма Призначення. Вчені говорять, що кольору не існує. Є лише електромагнітні хвилі певної довжини, що відбуваються від тої чи іншої поверхні. Але які б прозаїчні пояснення не давали нам вчені, життя без кольору було б сірим та одноманітним. Ми живемо в кольоровому світі, колір впливає на нас, від нього залежить наше самопочуття, наш настрій. Навіть те, що зображено чорно-білим, є кольоровим. Сьогодні ми будемо говорити про колір і його зв'язок зі свідомістю людини. У нас в гостях доктор філософії, учений, художник, творча особистість Стефан арпад мадяр Вітаю вас! Здравствуйте. Ваші імена видають, що ви не українець, ви етнічний угорець. Скажіть, будь ласка, ви довший час проживаєте на Україні. Ви відчуваєте себе більш українцем чи угорцем? Родився я в Чопі, маленьке таке от городишко. Многі сім'ї жили компактно рядом з русскими і українцями в Чопі. Ну і мені пощастливило, так як я жив в такому дворіку, де жили сім'ї пограничників. Ну і я автоматично вивчав оба мови одновременно. И русский, и венгерский. Ну, потому что с ребятами, там с пацанами мы проводили <реклама> большую часть времени дома по-венгерски. И в один прекрасный день отец дал мне такое напутствие. Говорит, ты не забывай фамилии и сохрани свои корни, сохрани истоки. И не забывай о том, что где бы ты ни находился, ты должен оставаться мадяром. Но э, люби свою родину, даже невзирая на то, что мы не находимся территориально значит, на, в Венгрии. Естественно, когда Украина получила независимость, многие уехали за Закарпатья, а я посчитал так, что так как я все-таки венгр, живущий в Украине, я должен думать по-венгерски, но отдавать сердце Украине. Для вас Украина есть родина сейчас? Да, это родина. Я считаю, что родина. Тогда будет очень интересна и ваша думка. Что вы можете сказать стосовно сообщественно-политической и культурной ситуации в Украине? Ну, то, что касается общеполитического, это фактически э, своеобразное э, такой вот сплав по течению, к сожалению. То, что касается культурного, Це своєобразна каша, тобі ж плохо сварений плов. А складається таке враження, що українці, отримавши свободу, не знають, що з нею робити. Як би ви прокоментували це? E, no, это, e, исторически так о том, що, ну, це історично складувалося, тому що давайте візьмемо e, освободительные війни e, в Богдана Хмельницького. А ведь, вы, вы знаете, получился, получилась парадоксальная ситуация. В свое время э, меня очень долгое время э, таскали за украинский национализм. У вас? Меня, да. За украинский национализм? За украинский национализм. Но по, получилось так, что я оказался возле памятника Шевченко, именно в марте месяце, когда там происходили определенные события, и, значит, меня начали упорно обвинять и допрашивать о том, о чем я не знал. И я тогда решил так, но если стоит так вопрос, ну, надо узнать, в чем же причина, за что меня таскали на протяжении mm -hmm. трех лет и но я это, это через... было а три роки, да, три года, да. Но ну, вызывали каждый раз надо было ходить, отмечаться там и, но ну, это э, типичная такая ситуация. И я тогда решил узнать, что все-таки кто такой, э, значит, Грушевский, э, кто такой Петлюра, значит, что такое Трезуб, и я так потихонечку начал изучать историю Украины. Это дало феноменальный толчок. Почему? Потому что я узнал очень много о связях Венгрии и Украины. Значит, я начал изучать историю Киева и отношение венгров к истории Киева. Это и Угорское урочество, и Ференс-лист, все те события, которые происходили в 1918 году и в во время оккупации Киева значит, немцами, и, к сожалению, находились здесь и венгерские войска. То есть это не пропало даром. То есть я изучал историю своего народа, отношения двух народов, украинских, венгерских. И что самое парадоксальное, что 1900... В 1989 году я еще раз пострадал, потому что была в историческом музее такая выставка, называлась «Символика Украины. Похожая на традиция доля». И я фактически опубликовал, вернее, издал первый украинский плакат с трезубом. Почему? Потому что символика начиналась с сребреника и златника Владимира, где с обратной стороны трезуб. И этот трезуб, значит... Помістили на цьому плакаті, ну і, звісно, Міністерство культури, коли понесли на новотвердження, так там <гум> був легкий шок. Що цікаво, як ви це розповідаєте, і для вас, як етнічного угорця, вивчивши історію і культуру України, було природнім зобразити тризуб і інші речі, що не можна сказати про українців, які, а ви... знаючи свою історію чи не знаючи, відреклися від цього. А ви знаєте, є таке поняття не бояться. Ведь дело в том, что я понял, что тот народ, который боится своего прошлого, он не будет иметь ни настоящего, ни будущего. И тут я в какой-то степени горжусь, что даже если тираж уничтожили этих плакатов, его сохранилось значит, два экземпляра, которые в Америке в музее украинской диаспоры. И я горжусь тем, что все-таки венгры являлся тем, который первый, раз, да, который первый раз изобразил три зуба официально значит, на издании. Ну и тогда, когда я изучал украинскую культуру, я поразился о многих... В, вернее, в колоссальных сходствах. То, что касалось певучести, цветности нации, темперамента определенного. Вот если брать Запорожскую сечь, когда те нравы, эти мужики, вот как те же венгерские, допустим, гайдуки, которые восставали тоже за справедливость, то же самое и в Запорожье, как они четвером становились спиной к спине и стояли насмерть, это ну, всегда вдохновляло меня, потому что я все-таки романтик в какой-то мере. Вы, поэтому... залишились, вы залишились романтиком? Ну да, я поэтому избрал такую профессию, я имею в виду именно художником. И когда я наблюдал, вернее, те исторические события, которые происходили, вот как и мы начали разговор относительно значит э, свободолюб... свобод... свободолюбивости украинского народа, то они имели много шансов. То же самое при Богданах Хмельницком. Нет, ну все уже вроде бы победа за нами, все нет. Э, ну вот. и чему они не могли скоростаться? А дело в том, доля, что это, чи... это, э, это определенный психологический момент. В психологии есть такие факторы, что вот когда человек достигает вот определенного успеха, один расслабляется, другой нет, не останавливается, он наоборот усиливается. Вит свої дії Это в спорті вочні известно. Є, є такий термін спочивати на лаврах, да. виходить так, що Україна э, здобувала якусь перемогу в війнах чи битвах, да і потім. Почивало на лаврах и в тот момент его ругали. Совершенно поднимали. верно. То есть выгодно было в какой-то мере так как-то ждать с моря погоды, если mm -hmm. вот так же было и в, во времена, ну то есть в 18 году точно так же было, когда, ну вроде бы кажущийся, значит, что все и правительство и значит есть появился шанс определенной. Значит, самостоятельного uh, правления, как бы, опять-таки, упустили шансы. Стефан Арпад – мадяр, колорист, член всесвітньої асоціації колористів, доктор філософських наук, художник, творча особистість. Ви як істинний філософ взяли із негативного позитивним. Мається на увазі ця ситуація. Ви звинувачення вас в українському націоналізмі. А що ви б могли сказати, яким є психічне здоров'я української нації, тому що ви займаєтеся психологією? Як ви скажете про психічне здоров'я сучасної української нації? Моменти, зв'язані з психікою, определялись завжди з определенної, як би соціальної. как бы кавалкадой всевозможных событий, которые в 70-е годы начинались. То есть в 70-е годы Советский Союз был на зените своей славы значит, до того момента, как они не влезли в Афганистан. Почему? Потому что сильная нация, ракетная держава там и... На Украине все прекрасно. Люди ездят на море, отдыхают в пионерских лагерях, государство заботится о детях, заботится значит, о стариках. Худо-бедно, пенсионеры откладывают значит, свои сбережения, умудрялись помогать детям. И как-то появились первые Жигули, люди стали покупать, как-то оно было стабильно и прогнозовано. прогнозовано да. Киевская «Динамо» э, громила ну, весь мир, э, значит, э, тут слава, э, все про Киев заговорили во всем мире, то есть все прекрасно, э, все хорошо. И вдруг э, такие вот моменты. Афганистан, значит, э, свои, э, естественно, экономика работает на, э, в, на пушке. Соответственно, после Афганистана, когда закончилась целая эпоха, когда умер Брежнев, тогда получилась смена значит, правителей, значит приходит Горбачев, вывод войск из Афганистана и страна не знает, что делать. И тут начинаются определенные шарахани, и тут сразу начинается наблюдаться в обществе определенная значит, тревога. Эта тревога касалась всевозможных маленьких косвенных таких признаков. То есть начало стрессовое состояние приобретать стабильный характер. Я буду говорить большими масштабами для того, чтобы понять, какие события отсюда исходили. Тут получается великая перестройка. Второй огромный стресс, когда Советский Союз развалился. С одной стороны радость, с другой стороны люди остаются, как говорится, без штанов. Почему? Потому что рубль перестал существоваться, получилось всевозможные там талоны денежные, там купоны. Плюс там, люди тратили много кошти в банках. Да, люди потеряли все свои сбережения. Это был первый самый колоссальный стресс. Что делать? Как выходить из этого? Значит, так как Европа оказалась открытая, то есть бывшие страны, страны соцлагеря, они на опыте челночников Польши, которые до того наводнили фактически значит, Украину, и не только Украину, и Европу всю. Почему? Они хотели выживать. Везде и на будапештских рынках, и в Киеве, вот поляки там значит, торговали, искали выгоду, как Украина пошла по этому же принципу. Началось у нас э, челночное движение, но уезжали-то родители, а дети-то оставались. И вот тут начались э, огромные проблемы. То есть преемственность э, семейная, она э, нарушилась. Э, бабушки, э, дедушки, им очень тяжело было выдержать эту нагрузку, потому что дети, те, которые остались сами, это же разная возрастная э, категория, mm -hmm. начиная от трех лет и выше. Тут 90-е годы и значит, накопление первичного капитала, это всевозможные наши банды, и, как принято говорить в истории, появились первые мафиозные структуры. И, рэкет. Да, рэкет. Дикий капитализм. Да, дикий капитализм, это. да. У детей, те, которые постарше, у них появился отрицательный пример для того чтобы они они не думали о том что вот они должны учиться или они вышли на улицу вышли в подвалы значит появилась колоссальная беспризорность детей значит семьи расходились тут еще после я не говорил о Чернобыле как одним из очень важных факторов стрессового состояния значит, общества, потому что фактически ее можно поставить на второе место. Но об этом очень много сказано. И у людей всевозможные фобии, то, что было связано с радиофобией, потом постоянный страх за здоровье детей или те, которые рождались, какими они рождались. Я думаю, это... Об этом очень много сказано и очень много известно. Я просто хотел бы остановиться на тех факторах, которые влияли на то, как общество с точки зрения психики на начинало разрушаться. Почему? Потому что ну, известно, что красивые умные дети рождаются только в красивом счастливом браке. Вот когда присущая любовь. Здесь наводнили телевидение, наводнили прессу, появилась порнография, потом позже значит, интернет начал наводнять, по телевидению насилие, искусство загонялось все глубже, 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 художники думали о своем существовании. И так искусство обесценили. За этот период выросло целое поколение, которое, к сожалению, не получило именно то, что должно было давать определенный трамплин для последующего развития. Эта проблема, пожалуй, не только Украины. Это наблюдается практически во всей Европе. Но в Украине она обострилась. Но как это вывести в психическое здоровье нации? Воно доброе, погане, критичное, негативное? Можно что-то сказать? Вы знаете, это дело в том, что украинская нация очень сильная нация, если брать э, генетически. Э, люди, э, ну уже до такой степени устали, ведь я работаю с огромным количеством людей. Все это накапливается в людях. Ведь стресс не может постоянно быть, э, стресс может быть положительный, отрицательный. Но отрицательный стресс, если он перерастет, дистресс, тут могут... Э, и оно уже есть, эти проблемы. Вы сейчас работаете над созданием однокольоровой мапы Украины. Вот вы начали про это говорить. Расскажите, пожалуйста. Я задумался э, о том, что... А что, если э, такой богатый колорит областей? Ведь каждая область имеет свой колорит. Кроме, значит, я бы сказал, бы, две области, которые... Э, в какой-то мере они отвечают более спектральному распределению колористическому. Это, вернее, три. Донецкая, Луганская и Крым. Почему? Потому что там произошло... Но ну, Донецк тоже населялся, вы знаете как, и операция Висла, и там очень смешанная, то есть у них смешанный колористический диапазон. А вот если мы берем Ивано-Франковскую область, берем Черниговскую, берем значит, Винницкую область и все, там четко видно различие колорита по спектральному своему значит, векторному диапазону. И вот у меня в свое время я получил очень красивый подарок гончара в книгу «Этнографическую». И вот она дала такой толчок мне, когда я посмотрел в одном сборище значит, области, где вот. И меня сразу натолкнуло на мысль: такую, А что если я возьму и объединю эти колера, каким образом? Вот я смотрю: в Ивано-Франковской области какой колер доминирует из, допустим, 12 цветов. Значит, я его ставлю на первое место. Или ставлю его спектрально. И вот таким образом, когда я делаю вот эту вот расшифровку, значит, угу. э, областей, И то ш... север, юг, Шо восток, запад. Оно чем, уже чем характеризуется Захид? и это э, такие пастозные, значит, красное, зеленое, синее, желтое, фиолетовое, значит, малиновое. Это вот такое вот. Э, но зеленое она переходит на более низкую степень. Я просто назвал так комплементарные эти цвета. А почему? Потому что там, где много зелени, значит, людям не было потребности в зеленом. Они старались его где-то, ну, оно появляется, ну так, на втором плане. И даже на третьем плане а именно вот те, которые противоположны зеленому цвету. Ну, он вышел, Карпаты зеленые, Карпаты зеленые. И справа, и слева, и сзади, и спереди. А, а какой колер доминует на сходе? Значит, если на сходе, а там идет доминанта. Везде, что самое любопытное, везде красное всегда. То есть красное, это как, я бы сказал бы, красное и, красное и черное, но я имею в виду, в Украине это не случайно. Там потому что вышла да, мама, да, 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 и да, да, потому рядками. что это жизнь, и а это э, как бы э, траур и, или, то есть, вот в Украине вот именно эти два доминанта. Или хорошо, или плохо, или хорошо, или плохо. То есть. А как изменю кольор с спим на Пивдень. Значит, если брать на север, э, я беру э, только до э, до Крыма. Я имею в виду вот. Э, то идет э, север, э, цвета приглушаются. Ну, приглушаются, то есть э, как бы высветливаются цвета. Ну, я имею в виду по. На, э, на севере, да. А к югу оно насыщается, то есть, ну, это связано с человеческим темпераментом, потому что, ну, взять Полтавскую область, полтавчанки, это чернобровые, значит, смуглые, значит, Николаевская область, ну, это характерно с украинским этносом, то есть, с самим колоритом тех же мужчин или женщин, то есть, а к северу они ближе, ну, более русые, ну, и это, если брать скандинавов, там ну, сделаем такое путешествие к викингам, нашим, mm -hmm. э, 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 как говорится, гостям, то там э, вообще пастельные тона, вот те, которые, то есть цвет все высветляется. Это же тенденция цветового круга. Если мы возьмем цветовой шар, то возьмем экватор, это чистые цвета, а к северу оно высветляется, а к югу утемняется. Це закон, це в глобальному масштабі, да, якщо брати в масштабі, глобальному масштабі. Я думаю, що це буде дуже цікава а, мапа, якщо її співставити з іншими мапами, які відображають, припустимо, ті чи інші етноси, ті чи інші вподобання, а от партії, рухи вибирають теж, там, ті чи інші кольори. Це теж зв'язано з якимось. Но это с напрямком Дело что, в том, что, что, что цвет Но я понимаю, что вы хотите спросить. Вот, допустим, вот была помаранчевая революция, значит, потом сейчас значит, цвет синий, регионаловый. Но дело в том, что с точки зрения психофизиологии, помаранчевый цвет был очень удачно выбран. Все-таки зима была. Людям нужен был согрев. Этот цвет работал положительно. Он работал на психику Значит, и... Зимою помаранчевый, да. летом синий. А нет. нет, нет, А если мы смотрим спектр, то оранжевому противоположный синий цвет. так. Да. Это и здесь, если брать... Так тут противостояние кто... в колерах противостояние. Да, в колерах. Никогда, а э, что будет, когда смешать вот этот помаранчевый и синий? Он будет серый, он будет серый, но при этом надо так, чтобы эти два цвета работали в одном диапазоне, потому что это... Это так важно, чтобы эти два колеры работали да, в одном диапазоне? Да, да, в одном диапазоне, может, вот тогда может будет нас хорошо, поспочует? потому что появится третий цвет. Здесь всегда два третий. цвета. Да, два цвета. Но а при... третий якик, появляется? В природе. Но если брать сукцессивности, то это может быть только пурпур. Пурпур. Малиновый пурпурный, может. да. Но это пурпурный ближе к... Если... Но если его развести, то это будет малиновый. Но, это... но пурпур есть пурпур. И уже появляется такая кожа. Но суть, суть не в том. Один цвет это материя. Два цвета это контраст. А три цвета – это гармония. Если брать основы цветовой гармонии. Каждая страна имеет прапор, это ее символ. И я не думаю, что просто так, випадково выбрали той или иной цвет. Ну, дело в том, что мне, я до сих пор задаю э, задаюсь тому парадоксу, что если брать э, ну, с точки зрения религиозной трактовки, как цвета. Желтый, значит, это как сияние божественное, и синие – это как его духовное значит, как бы направление. Вот почему раньше всегда говорили «желто-блакитно». Это первые, вот, ну, я бы сказал, бы, исторические признаки вот, украинского флага национального. Это было именно желто блакитный Чего он стал блакитно-желтый, это уже надо дать на совесть в нашим мужьям в те которые утвердили именно такой всему. и тут наверное проблема, да? Так? Ну такое объяснение, что значит небо голубое небо и э, пшеница не пшеницы это это материалистический mm -hmm. подход, а духовный подход должен быть, ведь э, духовная основа является. То есть не можно приеденного ты колер дучилось материально, это мое будет. Нет, нет, більш... это духовная, духовная основа, это духовная основа. бы колер заразу. А, а... Зараз а нужны все семь цветов радуги, это же Божий цвет. Господь Бог в свое время, когда отделил свет от тьмы, он значит дал знак Ною. он дал семь цветов радуги. И вот эта Украина пусть пользуется всеми семи цветами радуги. А, Он... Да, да, про что говорят «Кольоры Библии? Если брать расшифровку, значит, они говорят так, чтобы, ну вот если возьмем э, Иоанна, в э, э, высказывании, значит, Евангелия, значит, он высказывает одним, одной такой емкой фразой, что если в твоих глазах свет, то это свет. А если в твоих глазах тьма, то это тьма, ну как бы бездна, я имею в виду в отрицательном плане mm -hmm. тьма. И вот в этом плане э, вот э, люди э, так и распределяются, ведь есть светлые люди, есть темные люди, но самое страшное это серые люди. А почему? Потому что, что а потому что он и не, не такой, и не всякой. От него можно всегда ждать все, что э, угодно. А в Библии про это говорится, что так, ты, как бы ты был холодный, я бы горячий, а если ты совершенно верно не холодный, не горячий, а совершенно, теплый, я совершенно верно, выкину. совершенно верно. И что получается? Легче всегда, когда есть свет, допустим, но к черному белое или к белому черное противоположное, тогда легче ориентироваться. А когда у нас общество идет к серому И вот это вот самое страшное. Вот то, что вернуться к. Так куда илюха и суспільство? серому. Почему? Потому что люди становятся все более равнодушные. И вот это вот как спасти. Тоді скажіть, будь ласка, ваш прогноз стосовно подальшого розвитку Украины. Вы знаете, я думаю так: что трезвого ума хватит. Здесь, здесь надо подумать о людях. Ведь вы понимаете. Если, как прогнозируют наши ученые, наши специалисты, что нация через 10-15 лет вообще 35-33 миллиона. И я хочу задать тем нашим стратегам великим один вопрос. А кто на них будет работать? И больше ничего. Что, китайцев завезем или там э, завезем э, еще кого-то сюда работать, или турков там. И... Вон Франция, Германия завезла, у них вот такая вот головная боль. То есть надо подумать сейчас. Вот я бы взял бы, вот как индейцы, все там зарыл бы, э, как говорится, сделал бы все день прощения всему и сказал Примирение. Да сказал бы, ребята, давайте так, э, потому что есть, но ну, резину же нельзя тянуть. И вот именно вот э, психоэмоциональный стан э, общества э, нельзя испытывать до безбедности. Да. потому что И в, э, с позиции амбиции, с позиции всех подходов. Э, потому что, я же говорю, есть э, Кобзарь, Написати Конституцію, в це час примириться, і все буде нормально. Я дякую, що ви знайшли час і можливість завітати до нас. З нами в студії сьогодні був Стефан Мадер. Унікальна, колоритна людина. До зустрічі!